Всем привет, это я, Катерапер. И мы будем играть в этот. Это ж Майнкрафт. Да, Майнкрафт. Майнкрафт. Моя жизнь. На дворе я сейчас. У меня было недавно рождение. Не мой канал просто. 14 марта. Ладно. Ну это битая, у меня нет настоящей версии. У меня на телефоне. Вот так вот и вот так. Ладно, давайте. Блин, сейчас чуть-чуть ложрама я возьму. Ладно. Я здесь напишу. Будем играть. Сейчас напишем. Такой сид классный. Это мой такой сид для меня везучесть. Везунчик. Как сказать везунчика? Везунчик, я просто придумал сейчас. Опа. Еще не... Это мой скин. Пойдет. Так, добавляем дерево. Так. Ну все, хватит дерева. Так, тук. Буду завтра сниму
Скайблок, один блок. Как говорится, мы так, нужна лопата и такая штука я буду. Ой, я буду пытаться еще делать огород. Так. Пам, пам. Вот так. Вот так вот. И вот так. Мясо нужно. Ну все, хватит дерева, наверное, мне, да? Ребята. Опа. Кстати, пишите, как вас зовут. Чтоб я не говорю, ребята. И какие-нибудь пишите комментарии, что мне играть. Или скачать, как я вам говорю. Вот, мне просто не знаю, или... Ну, сам буду думать. Так, какую рубрику еще мне интересно снимать? Так. Так, стак дерева. Угу. Пошел я в камень. Так. Привет. Бежал, буду по городе. Город мне не паркурчик. Это вам цветы соберу. Вот, ну, кстати, скин. Это вам. Это вам цветы, ребята. Опа. Держите. Так. Угу. Побежали. О, пещера повезло мне. Ну, давай в эту пещеру. Камень это самое лучшее. Буду где-то здесь делать дом. Придумал. Где-нибудь в горе буду делать дом. Давай здесь расчистим и буду делать домик. Нужно много камней. Еще долго. Так. Когда-нибудь такой дом хватит? Ну да, я думаю, хватит. Буду делать... Здесь ломаем. Давай-ка. Здесь вот так. Я сейчас вот так вот. Потом еще сделаю подлиннее домик. Если хочешь, просто перемотайте. Если вам не интересно, смотрите. Так. Ну, не перемотайте, а просто возьмите чаю. Так, ломаем. Здесь ломаем.
О, нет, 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 что я делаю? Давай вверх делаем. Здесь ломаем. Так, так, вот так, вот так вот. Будем делать длиннее домик. Потом что-нибудь придумаем. Делаем стенки какие-нибудь. Опа, это хорошо прям. Что только что сломалось. Ну, как сказать, хорошо. Синьку сделаем. Здесь нормально сюда. Ну все, да, быстрее, быстрее, давай. Мне надо успеть еще домой сделать домик. Маленький, ребят. Вот все, сделал. Буду теперь делать крышу. Там. Здесь, и здесь. Вот так, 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 так. Все сделал. Еще тоже поставим. Так, тоже чтобы ставим. Сундуки надо сделать и печку одну. Давай 4 сундука. Дверь быстро делать. Дверь. Делать дверь. Вот. Надо быстрее. Так. Еще сделано пойдет. Так. Сделаем землю хотя бы. Зачем? Крафтить будем. Ну, как обычно, желатель будем делать вот так. Делаем вот это. Давай делать пока. Расширять. Света нет, но пойдет. Столько блоков сделаем.
Все прокопаем. Так, 10 код сделаем. 10. Ничего не видно. Ну, так, чуть-чуть сделаем света. Светлым. Так, все сделал. Давай. Так, делаем. Так. Ребята, так, просто говорю. Угу. Все. Уже сделал. Так. Угу. Целый день уже вожусь с этим домом. Да, ребят? Так, так, так. Под дерево, если не хватит, скрафчу, что у меня есть. Факел. Нету. Хардкор. Так, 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 ломаем, здесь вот так, здесь вот так. Так, подожди, я вот так. Нет, нет, только не это, только не это, только не это. Так, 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 так. Ломаем. Вот мой домик будет все готов. Недоделанный только. Ну, пришлось еще долго делать придется. Так, вот эти блоки мне нужны. Их только делать уже это. Так, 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 все. Уголь, уголь, это хорошо, уголь, уголь. Так, это хорошо, уголь, уголь, уголь. Так, уголь, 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 уголь. Уголь, уголь, уголь. Ладно, сейчас соберу. Ладно, больше. Это на всякий случай у нас будет. Так. Делаем, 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 делаем. Будем долго делать. Верстак. Меню.
хотя бы есть. Так, освещение. Наконец-таки есть. Освещение. Все, поставим плюс. Нету что ли? Так, 4, 4, 4. Это у нас 16. 16 хотя бы хватит. Надеюсь, что хватит. Так. Так вот. Делаем. Так вот. Так. Это почти 16 блоков. Так. Угу. Я всегда угукаю. Утро? Это хорошо. Так, утро. Раз, 5, 7, 6. Так, оставь это и эту. Буду добывать пока не сломалась. Да, ну все. Так, у меня 6, сколько скрафтил. Точно. Так, я пошел на улицу. Дерево, ты мне нужно. Так, только еще надо будет потанцевать. Так, все, я пошел. Так. Делаем вот здесь вот факел. Ну и все, и здесь вот. Я забыла опять.
Вот это все. Так, здесь так, здесь так. Это хорошо, что я это все нашел. Это драгоценность. Зачем это блоки нужны? Так я помню. Это я. Да, добываем. Да все, хватит, я думаю, уже меня миллион. Ну хотя, ну это к лучшему зато будет. У меня много блоков будет таких. Ой, их много здесь, это надо. Ладно, это буду я сюда ходить. Добывать, я думаю, все хватит. Стак будет где-то сейчас. Сколько у меня этих? 34, это много. Это нормально, кстати. Так, природа. 8 блоков. По 6, по 6, по 36. Это много. Это вообще много. Так. Там. Так вот. Так. И надо окно здесь такое сделать. Это у нас еще труба такая. Возьмем. То есть печка. Ну как сказать печка. Короче, газ. Что это? Это ты закройся. Я еще одну ношу. А у меня не хватит. Мне на одну. И поставлю я ее просто не знаю. Так. Угу. Это я помру. Здесь у нас будет так, ну так, слабо. Все сломал. Интересно, где окно это будет. Так, секрепи помог. Секрепи. Но ты мне больше не нужен. Отстань. Больше не лезь ко мне. Это, наверное, бог Майнкрафта. Мне он должен, чтобы я быстрее уже сделал этот дом. Где-то я уже его один день делаю. Вот что он хочет. Это бог Майнкрафта. Так. Волчара. Это все я знаю. Тараню. Так. Топор. Вот это идет сюда. Это у нас сделаем потом. Здесь 10. Здесь будет окно. Нет. Так, ломаем. Еще раз сделать что-то там. Там. Так, раз, два. Все, готово. И раз, два. И здесь готово.
Так, сколько? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Один. Сайенс. Так, кто любит Эдисон? Пишите в комментарии. Так, это вот мой домик. Я его делал полчаса уже. Так, ну это время очень много. Ну вот. Так, ломаем. Ломаем. Это, видно, прекрасно. Будет два окошка. Так, долго я уже замучился. Это делать дом. Так. Веселяет, он будет делать дом. Ну вот, все, это там вот мой домик. Сейчас все будем добывать. Привет, волчар. Ты мне не нужен тут. Я тебя потом приручу. Вот, они-таки вышли. Вкусно пахнет. Ну, как сказать, я тоже на улице чуть-чуть. Тоже чуть-чуть, как нет улицы. Вот, волчара, что ты на... Я же на тебя не бью, что ты? Офигел. Мясо. Опа, опа. Так, мясо нужно будет. Привет. Песок, песок, песок. Так, сколько нам надо? Это без разницы. Нужна лопата. Ну, все равно его надо помыть. Так, спать. Так, быстрее домой. Домой, я хочу умереть. Домой, домой, домой. Быстрее домой, домой. Домой, домой. Домой. Что, в пещеру? Это вторая пещера. Быстрее пока застроим. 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 Так, это я потом сломал. Строится. Так, а где печка? Я забыл печку поставить. А, вот она. Печка здесь у меня. Это хорошо, печечка, ты со мной. Так, мне надо, во-первых, сделать здесь. Это строить. Пока вчера ты будешь мне сюда ходить. Я буду копаться. Где у нас песок, топливо? Все, печка. Пока пусть греет. Ай, больно, упал, прыгался. Больно. Так, одно стекло уже есть. Давай, давай, еще хочу стекло. Крипы. Самое главное. Так, 4. 8 еще надо. Еще 4 осталось. Еще 4. Так. И 3 еще осталось. Ну, здесь. Давай, еще. Ой, ладно, я потом подниму.
Давай еще, давай, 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 давай. Сейчас скажут, они сестры данок нам будут. Ну, это простая такая поговорка. Что с несостельным? Ну и все, давай. Не хочу, чтобы потом еще строить. Опа. Опа. Кушать хочу, но я потом покушаю. Вот то. Ну, окей, так взял. Форсаж. Теперь надо закрыть. Ту-ту-ту-ту-ту. Я всегда вот так делать буду. Закрывать будет, не будет так делать. Давай, давай, быстрее, быстрее. У меня 3, точно. Так, у меня здесь блоки. Так, камни, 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 земля, там двери. И еда осталась моя. Опа, все, там блоки. Так, еще вот этот. Так, этот еще оставь. Это сырая свинятина. Так, мне нужно поджарка и все. Все лучше. Уже один стейк есть. Нет. Ладно, всем пока. С вами был котенок Мех. Я покушала. Всем пока. И вы тоже мясо едите. Лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. Что? Не знаю, хочу. Ну, всем пока. С вами был котенок.